Он слаб. Он несознательный. Ничего. Капитализм делал из нашей породы дураков. И это тоже остаток брака. Лишь бы он по сословию подходил, когда годится. Видя по его телу, класс его бедный. Ты зачем здесь ходишь и существуешь? Я здесь не существую. Я только думаю здесь. А ради чего же ты думаешь? Себя мучишь. У меня без истины тело слабнет. Я только трудом кормиться не могу. Я стал задумываться на производстве, и меня сократили. А зачем тебе истина? Только в уме у тебя будет хорошо, а снаружи гадко. Зато вы уж, наверное, все знаете. А как же иначе? Мы же всем организациям существование даем. Иди с нами кушать. Котлован. Вон! Посмотрите на вбитые колышки. Теперь можно начинать. Мало рук. Это и смора не работа. Время всю пользу съест. Биржа обещала прислать 50 человек, а я просил 100. Но отвечать за все работы в материке будем только вы и я, вы ведущая бригада. Мы вести не будем, а будем равнять всех с собой. Лишь бы люди явились. В понедельник будут еще 40 человек. Сегодня суббота. Кончите на час раньше. Как так раньше? Мы пока купили полтора, не выбросим раньше. Кончать ни к чему. А надо кончать. Нельзя работать больше 6 часов. Есть закон. Тот закон... Для одних усталых элементов. Мы так не можем. Революция – риск. Не выйдет? Почему выровнем и глину оставим? Пусть кормятся любые сукины дети, раз рабочему не повезло. Тогда и я пойду, почерчу немного. А то что ж, ступай. Все равно земля вскопана, кругом скучно. Вот, отделаемся. Тогда наладим жизнь и отдохнем. Ты чего задумался, товарищ Прушевский? Ну чего ты стонешь, сирота? Смотри на людей и живи, пока живется. Думай только о себе, как животное. Козлов!
Ложись лицом вниз, отдышись! А то кашляет, вздыхает, молчит, горюет. Так могилы роют, а не дома для новой счастливой жизни. Крыса в груди грызется! Рот зажми и живот схвати руками, а то она выскочит! А теперь она вон! Ушла! Я вот теперь, как говорится, заявление в охрану труда подал. Крысы рабочему человеку сердце грызут. Всему свету, как говорится, хозяину, а крысы нас жрут. Хозяин бы себе братство он построил, а мы так и помрем на порожней земле. Козлов, ты скот. А на что тебе предрек в доме, когда ты одним только своим телом радуешься? Пускай радуюсь. А кто меня любил хоть раз? И спи, говорят, пока старик капитализм помрет. Теперь он кончился, а я опять живу один. А мне ведь грустно.